Сопли и слезы. Алматинцы жалуются на плохое самочувствие. Даже те, кто никогда не страдал от сезонной аллергии, чихают и плачут. Одни уверены, что по городу гуляет вирус, а другие считают, что в воздухе что-то распыляют. Но большая часть уверена, все дело в пыльце. Мы обратились к экспертам и выяснили, что стало источником массовых недомоганий. Жительница Алматы Ольга Сулейманова рассказывает, что аллергия беспокоила ее и раньше, но в последние дни состояние резко ухудшилось. Применяемые лекарства не принесли никакой пользы. Симптомы оказались настолько сильными, что женщине пришлось обратиться к врачу. Просто какая-то страшная ситуация. Эти дни просто что-то страшное. Буквально дня 4 назад у меня все снова обострилось. А вот уже 4-й день я получаю лечение, и сейчас мне значительно легче. Очень чесались глаза, они очень сильно воспалились, отекли, покраснение, сильнейший зуд и чихание. По словам экспертов, одним из главных факторов обострения аллергии – загрязненный воздух. Вредные выбросы от заводов, пожаров и сезонный рост транспортного потока с началом учебного года. Все это усиливает нагрузку на организм. Этот вот как раз сезон, вот этот август, сентябрь, октябрь, он всегда был такой. До 15 октября он всегда был такой. Потому что идет обострение полиноза, вирусная инфекция, потому что где-то похолодало, холодно в зданиях. Очень много машин, а тут, видите, еще и пожар. Поэтому это не то, что первый раз так же, но просто в этот момент слишком много было, потому что, видимо, много провоцирующих факторов было. Врачи отмечают, на фоне резких перепадов погоды, недостатка солнечного света и витаминов иммунитет ослабевает. Осенью именно это становится причиной частых простуд. Однако многие путают их с аллергией и начинают лечиться неправильно, что только усугубляет симптомы. Я заметила, что в основном вирусная инфекция начинается и начинают родители лечить как аллергию. Сезонная аллергия отличается чем? Там слезотечение начинается, там нету, температуры не бывает. В основном дети чихают, те люди, которые болеют аллергией, у них начинается, редко бывает кашель. Эксперты отмечают, рост подобных жалоб обычно приходится на вторую половину осени. В этот период в Алматы завершается цветение многих растений и сорняков, выбрасывающих в воздух большое количество пыльцы. Дополнительное влияние оказывают погодные факторы. Все это приводит к тому, что именно осенью горожане чаще сталкиваются с проявлениями аллергии и сезонных простуд. Маржан Манапова, Жахсылык Тлепперген, телеканал Алматы.